ФНП-90 — это очень странная пушка, и несмотря на огромную известность и даже популярность, оружие это однозначно не для всех. Причем это относится как к боевому прототипу, так и к страйкбольной реплике. Кто-то знает это оружие исключительно по играм и фильмам, а кому-то оно зашло в душу именно как огнестрел из-за его уникальных характеристик. Но в этом видео я буду в основном говорить о страйкбольном воплощении P90, а конкретно о моем приводе. Поделюсь своим мнением о целесообразности его покупки, расскажу о внешнем и внутреннем тюнинге, а также о моем личном опыте использования данной пушки на играх. Я постараюсь осветить максимальное количество нюансов, так что видео будет довольно длинным и подробным. Кстати, с вами Марти, не переключайтесь, будет интересно. Начну с того, что эстетически P90 мне очень нравится, и я говорю в первую очередь о боевом прототипе. Это действительно уникальная пушка, которая с конструктивной точки зрения не имеет аналогов, из-за чего сильно выделяется на фоне оружия не только с классической компоновкой, но даже на фоне большинства буллпапов, к которым P90 собственно и относится. И да, я знаю, что в мире есть и другие образцы оружия, работающие по отдаленно похожей схеме. Например, всеми забытый Heckler Koch G11, но в основном это были лишь эксперименты, причем не очень удачные. А вот ФНП-90 получился очень удачным образцом, потому и получил широкое распространение в армейских и полицейских подразделениях многих стран. Кстати, если вы не знали, изначально P90 создавался как личное оружие для танкистов и водителей бронемашин. Именно поэтому данный образец оружия получил, во-первых, столь компактные габариты и необычную форму, а во-вторых, очень емкий магазин аж на 50 патронов. Думаю, о боевом прототипе я наговорил уже достаточно, пора бы переходить к моему страйкбольному приводу и рассказать, как и почему я превратил его вот в это. Но сначала немного полезной информации для тех, кто любит пушки. Хочу представить вашему вниманию магазин pnevmat24.ru. Это целый оружейный склад, пневматические пистолеты и винтовки, сигнальное и охолощенное оружие, ножи, товары для страйкбола и даже луки и арбалеты. Ну где еще вы найдете такой арсенал? Мега удобная конструкция сайта сразу покажет вам хиты продаж, акции и новинки. Помимо оружия здесь есть крутые обвесы, оптические и коллиматорные прицелы, аксессуары, мишени, средства самообороны и многое другое. Для вас магазин регулярно проводит розыгрыши. Так, например, в прошлый раз были разыграны охолощенные пистолеты и револьверы, на которые не нужна лицензия. Следить за розыгрышами можно в Инстаграме, так что подписывайтесь, чтобы ничего не пропустить. Новый розыгрыш стартует совсем скоро. Только на pnevmat24.ru быстрая доставка по всей России, в Казахстан и Беларусь. Гарантии на товар от 12 месяцев, 14 дней на обмен и возврат. Давно мечтали о пневмате, хватит мечтать, пора покупать. Ссылки на магазин, как всегда, в описании к видео. А теперь поподробнее о моем P90. Привод я купил еще весной этого года и выбрал я себе самый бюджетный вариант от народной фирмы Цima. Почему именно Цima? Ну, во-первых, я не хотел переплачивать в 2 раза за какой-нибудь Tokyo Marui или GNG, поскольку заранее понимал, что P90 не станет для меня основным оружием, а нужен мне в первую очередь для коллекции и в качестве очередной необычной пушки на прокачку. Ну а если все же выбирать лучший бренд по соотношению цена-качество, то по мнению игроков самый лучший P90 делает King Arms, но в России этот привод вы скорее всего не найдете, ну разве что на барахолках. Однако, если бы в наших магазинах он продавался, я обязательно купил бы себе именно King Arms. Заодно затарился бы и кинг-армовскими механами на P90, которых тоже давно нет в продаже, но об этом чуть позже. Скажу честно, P90 в его изначальном виде мне не очень нравился, в первую очередь из-за того, что в последние лет 20 эту пушку сильно перехайпили. Она слишком часто мелькала в видеоиграх и фильмах, особенно в фантастических, благодаря своему футуристичному дизайну. Кроме того, когда я пару раз поиграл с P90 в его базовой комплектации, мне не понравился ни хват, ни баланс оружия, который оказался сильно смещен в сторону приклада, что в принципе неудивительно для буллпабов.
Это объяснялось очень коротким стволом, массы которого объективно недостаточно, чтобы уравновесить приклад с тяжелым гирбоксом внутри. Именно поэтому я обожаю свой АУК, потому что баланс у него просто идеальный, даже если удерживать оружие одной рукой, что очень удобно во время атаки, когда приходится одновременно бежать и стрелять. Но вернемся к P90. Несмотря на сравнительно плохой баланс, этот недостаток серьезно ощущается лишь при удержании оружия одной рукой и без упора в плечо. Но это исправляется тренировками, так что не критично. Однако привод оказался просто нереально удобен при работе в тесных помещениях. С P90 я имел возможность вплотную прижиматься к стене или другому укрытию и перестреливаться с противником, не опуская ствол. В условиях CQB это было довольно весомое преимущество в сравнении с любым полноразмерным приводом, даже если у противника был сложен приклад. Но, как вы, наверное, знаете, я не очень люблю жесткое CQB и закрытые полигоны, поэтому сверхкомпактный привод для ближнего боя мне по сути был и не нужен, а хотелось иметь что-то более длинное и сбалансированное, но на платформе P90. Вариант привода с удлиненным стволом меня категорически не устраивал, потому что это, во-первых, смотрится по-уродски, а во-вторых, это вообще гражданская версия. Но в интернете я не раз натыкался на подобные варианты тюнинга P90, где на привод устанавливали металлическое рис-цевьё и глушитель, что не только меняло внешний вид оружия, но также позволяло установить и более длинный внутренний стволик. Кое-кто даже умудрялся сделать из P90 марксманку с выхлопом 150+. Кстати, с точки зрения эргономики довольно удобное решение. Я долго искал такое цевьё, но найти его не мог даже в забугорных интернет-магазинах и уже успел с этим смириться, как один из знакомых фанатов P90 сказал, что недавно в Россию их все-таки завезли. И мне нереально повезло урвать в Airsoft Руси буквально последний комплект из цевья и глушителя. Продавались они отдельными лотами, но это по сути части единого комплекта внешнего тюнинга для P90 от фирмы Cima, так что кому надо, по названию найдете. Детально показывать весь процесс установки не вижу никакого смысла. Скажу лишь, что небольшой напилинг, а также подклеивание нескольких слоев изоленты — вещь просто неизбежная, если вы хотите, чтобы все встало ровно. По итогу цевьё с глушителем держится просто отлично, ни капли не люфтит, так что своей покупкой я полностью доволен. Если после моих слов вы решили, что P90 это идеальный привод, который нужно срочно покупать, то вы ошибаетесь. У этой пушки есть пара весомых недостатков, о которых я расскажу чуть позже, когда закончу тему с тюнингом. В качестве доп. Обвеса изначально я рассматривал свой простенький подствольник с выстрелами от Pyrostrike, и такой вариант усиления для P90 на первой же игре показал себя реально удобным и практичным. Но после второго же выстрела... Ох ты ж, блин! В общем, кто смотрел мой недавний геймплей с P90, те помнят, а кто не видел, посмотрите, поржете. К счастью, мой привод всего лишь произвел неполную разборку, так что я быстро собрал его прямо на месте и продолжил играть, но уже без подствольника. Этот конфуз произошел из-за сильной отдачи выстрелов от Pyrostrike. Как показала практика, из всех моих пушек справиться с такой отдачей смог только РК-74Е от G&G. Думаю, менее мощные выстрелы от других производителей для P90 подошли бы лучше, но я уже не стал с этим экспериментировать и установил на цевьё обычную угловую рукоятку для более удобного хвата. Кстати, если вы все же хотите установить подствольник на свой P90 без лишних заморочек, то ребята из одной российской страйкбольной мастерской сделали очень прикольную модель на 3D принтере под выстрелы тюльпан от Strike Art. Это ни разу не реклама, просто мне понравилась сама концепция за ее простоту, потому что кроме самого цевья вам больше ничего не нужно докупать, чтобы апгрейдить свой скучный P90 до уровня вундервафли. И еще, если вы фанат P90 и вам интересен тюнинг конкретно этой пушки, то для вас есть классная группа ВК, в которой я сам состою. Обе ссылки я оставлю в описании к видео. Установка цевья, а также передней антапки позволили мне использовать с этим приводом мой любимый оружейный ремень Dolcam 3 от Тактических решений, который просто идеально подошел к этой пушке. Наверное, ни с одним другим приводом мне не было так удобно использовать этот ремень, в первую очередь из-за отсутствия у P90 любых выпирающих частей, наподобие рукояток или магазинов.
Если же вы хотите пользоваться одноточкой, можете либо купить специальную антапку для P90, либо заказать на Алиэкспрессе один из вариантов крепления, состоящий из строп и вшитых полуколец, либо сделать крепление самостоятельно с помощью толстого пластикового хомутика. Для крепления одноточки этого вполне достаточно. Переходим к внутреннему тюнингу. Разбирается P90 еще проще, чем AUG, и для этого даже не обязательно вешать на него подствольник с сильной отдачей. Гирбокс извлекается также просто, необходимо лишь открутить пару винтов на пластиковые крышки и вытряхнуть содержимое из корпуса. Кстати, привод, как обычно, мне тюнили в мастерской Gearbox. Гирбокс у P90 стандартной 6-й версии, а вот контактная группа особенная. По принципу работы она схожа с той, что установлена на AUG. При коротком нажатии привод дает одиночный выстрел. При полном зажатии он стреляет очередью. Триггеры у P90 довольно мягкие, в отличие от того же AUG, где указательный палец реально уставал. Базовая внутрянка вполне себе нормальная, как и у любой цимы, так что можно спокойно играть без тюнинга хотя бы первое время, или пока что-нибудь не сломается. Большинство деталей стандартные, уникальные только голова цилиндра, нозл и таппет. Нозл мы попытались поставить от SHS для P90, но он, сюрприз, оказался длиннее базового, да еще и больше по диаметру, из-за чего он отказывался влезать в камеру хоп-апа. Пришлось поставить немного бэушный нозл от Classic Army, но он подошел отлично. Таппет попытались поставить от Deepfire, но он тоже почему-то не подошел. Пришлось оставить базовый, к счастью, он оказался вполне годным. Голову цилиндра установили от системы, с ней проблем не возникло. Поршень, голову поршня и цилиндр поставили от SHS. Пружину установили мягкую SHS M130, которая без дела валялась у меня несколько лет. Базовые шестерни и мотор решили пока оставить. Проводку установили от Power Labs. Кстати, очень неплохой вариант за свои деньги. Камеру хоп-апа оставили базовую пластиковую. Судя по отзывам, лучше ее не менять, сделаете только хуже. Резинку хоп-апа поставили фиолетовую Prometheus. Стволик установили также Prometheus калибра 6.03 длиной 363 мм, такой же, как и на приводах M4. Если до тюнинга привод выдавал около 120 метров в секунду, то после стал выдавать стабильные 130, что позволяет уверенно закидывать 0,28 шары на дистанцию 60-70 метров. Что касается батареи, то я использую тот же самый аккумулятор, что купил для своего AUG. Напряжение 7,4 вольта, емкость 2200 мАч. Этого более чем достаточно даже для большой игры. Скорострельность я намеренно сделал сравнительно небольшой, оставив базовый мотор и шестерни, чтобы не было перерасхода боеприпасов. Для сравнения, вот скорострельность моего AUG на том же аккумуляторе, но с более мощным мотором. Ну а теперь, как и обещал, расскажу вам о некоторых недостатках P90, чтобы вы не подумали, что эта пушка состоит из одних лишь плюсов. Первый недостаток, с которым столкнется новый пользователь, это непривычный наклон рукоятки, которая является частью корпуса, поэтому в отличие от приводов с классической компоновкой, заменить ее вы никак не сможете. Причем эта рукоятка, такое ощущение, сделана для того, чтобы локоть всегда был у вас оттопырен вот так. Вот так привод держать очень даже удобно, но стоит вам прижать локоть, как мы обычно и делаем, особенно когда работаем из-за угла, то кисть у вас выгибается крайне неестественным способом, из-за чего запястье начинает очень быстро болеть. Да, после нескольких игр, может быть после 5 или 10 вы к этому привыкнете, все дело в тренировках, но поначалу это будет сильно вас бесить. Но несмотря на это, сама концепция P90 как компактного оружия мне очень нравится. В первую очередь из-за технического решения по размещению магазина поверх ствола. То есть магазин по сути является частью корпуса оружия, он не выступает за его габариты, не торчит, то есть соответственно вы ни за что не зацепитесь этим магазином и он у вас точно не потеряется. Но этот же магазин является и основным недостатком страйкбольного привода P90.
Как вы знаете, в основном я играю с 3 приводами. Это привод АК серии, привод М серии, или же более корректно AR-15, и, конечно же, мой любимый AUG A2. Обзоры всех моих пушек есть на канале. Их магазины хоть немного и отличаются по длине, но для всех них можно использовать одни и те же подсумки АК типа, а значит, при смене оружия мне нет необходимости каждый раз заменять подсумки на разгрузе. Но вот для магазинов к P90 такие стандартные подсумки уже не очень подходят. Кто-то, конечно, кое-как их использует, но по мне это неудобно и магазины можно так ненароком потерять. Кстати, то же самое относится и к использованию сбросника. Если стандартный автоматный магазин помещается в него полностью и удерживается клапаном, то магазин от P90 остается торчать, из-за чего может выпасть при падении или активном ползании. Чаще всего страйкболисты, играющие с P90, используют подсумки под магазины от РПК. Они подходят по длине, но в моей рассветке Atax FG я их, к сожалению, не нашел, потому что эти подсумки мало кто производит. Есть, конечно, и другие варианты подсумков, сделанные специально под нестандартные магазины P90, но в них меня либо не устраивала надежность крепления в виде резинок, либо опять же не было нужной мне расцветки. Поэтому единственный вариант, который меня более или менее устроил, это был тройной быстрый подсумок от мастерской X8 Tactical. Он достаточно глубокий, поэтому магазины держатся достаточно хорошо. Если вам нужен такой же, группу мастерской можете найти в ВК. Обратите внимание, что магазины я укладываю закругленным концом вниз. Так эластичные фиксаторы держатся на магазинах намного лучше. Однако за это приходится платить некоторым неудобством при перезарядке из-за необходимости переворачивать магазин после извлечения. Но по мне это куда лучше, чем просто потерять магазин. Я взял себе 2 таких тройных подсумка в сумме на 6 магазинов. Чистрик мне пришлось опустить ниже обычного до уровня живота, чтобы торчащие магазины не мешали мне работать с оружием. Из-за этого от привычного варбелта мне пришлось отказаться и вместо него для крепления сбросника использовать поясную сумку Bombas от Force Line. Между прочим, сумка реально классная, как для игр, так и для городского ношения. Гоняю с этой сумкой уже больше полугода и полностью ей доволен. Кому нужно больше информации, рекомендую посмотреть подробный обзор на канале моего коллеги Андрея Поэта. В итоге комплект снаряжения получился достаточно удобным и эффективным. Как я уже сказал, с собой у меня 6 запасных магазинов, и с одной стороны для меня это стандартный боекомплект, когда я играю с любым другим приводом, но только не в случае с P90. По факту шаров в этих 6 магазинах почти в 2 раза меньше. Всему виной крайне малая емкость магазинов P90. Если стандартная механа от АК, М4 или АУГа вмещает в среднем 100-120 шаров, то механа P90 вмещает всего 67 шаров, что крайне мало. Маловато, понимаешь? Маловато будет. И с учетом, что сами магазины довольно длинные и неудобные, а перезарядка сравнительно долгая, то игрок с P90 сильно теряет в огневой мощи по сравнению с владельцами АК или М4. Говоря про малую емкость, я, конечно же, имею в виду механы от фирмы Цима, которые являются точной копией маруевских, только бюджетней. Да, они офигенно антуражные и реалистичные с этими фальш-патронами и даже механизмом поворота патронов перед подачей в оружие, но из-за всей этой красоты потенциально возможная емкость магазина была сильно урезана. К примеру, вот механа производства King Arms, которую мне подарил один из подписчиков, за что ему огромное спасибо. Да, на боевой магазин с патронами не похоже, но зато эта механа вмещает почти 100 шаров и отлично их подает. Я бы с удовольствием закупился бы именно такими механами, но в России вы их не купите, по крайней мере на момент съемки этого видео. Более того, даже цимовские механы на 67 шаров в российских магазинах бывают крайне редко. Поэтому многие начинающие страйкболисты, бездумно купившие P90, порой месяцами вынуждены ждать очередного завоза, чтобы докупить себе магазинов, как собственно пришлось ждать и мне.
Итак, подытожим. P90 это пушка реально удобная и практичная, особенно при работе в тесных помещениях. Но из-за малой емкости магазинов и не самой быстрой перезарядки вы очень сильно потеряете в огневой мощи. Как минимум вы не сможете банально засыпать противника шарами, что бывает необходимо, особенно при игре в лесу, когда вам нужно простреливать какие-то кусты или ветки. Так что перед покупкой этого привода хорошенько подумайте, где именно вы планируете его использовать и нужен ли вам именно этот привод. На этом все. Поддержите видео лайком, я над ним старался. В описании много полезных ссылок. Всем удачи и используйте правильные пушки.